Работу делал молодой харьковский скульптор Гурбальнов Данис. Мы с ним несколько работ сделали. Это он делал несколько портретов у нас на афганском мемориале. Дама с зонтиком, это его тоже полностью работа. Он помогал сумским скульпторам сначала отливать, потому что нам приятно работать с молодым скульптором, который не только лепит скульптуры, сам льет, сам устанавливает. То есть, знаете, нету, я виноват, я сделал хорошую скульптуру, кто-то отлил плохую. Вот, поэтому вот в этом плане, конечно, с Эльдонизом, это семья известная его старший брат в Харькове работает, тут последняя работа старшего сына брата была это по Пандополу. то есть такие, знаете, ну хорошая семья именно скульптурная. Поэтому, по сути дела, основная тема, которую мы составили с позиции архитектуры, это градостроительно правильно выбрать место, масштаб и объем. Поэтому в этой композиции впервые у нас появилась вот такая пятиметровая глыба гранитная, которая, с одной стороны, символизирует о том, что все-таки Михаил Афанасьевич, как художник, начинал творить просто с такой глыбы, и с нее делал генеральный план, и потом строил этот город, на который он смотрит. Поэтому здесь появилась в композиции такая валюта, как архитектурная деталь закрученная. Вот. Ну и я думаю, что в целом мы понимали, что эта площадка еще интересна по нескольким аспектам. Проспект Шевченко, он был одним из первых его работ. Вот, с которого он начинал, придя с Конотопа. Второе, не менее важный объект, это у нас комплекс «Кристалл», это внизу парк «Дружбы» его работа. Последняя одна из его работ, которой он гордился, много отдал сил, это детский парк. Ну и, в принципе, смотря вот на этот город, который он построил в окружении тех объектов, которые он курировал и строил, я думаю, принцип этой композиции. Поэтому для скульптора всегда очень сложно, когда скульптура не представлена к какой-то стене, к забору, знаете, открыта вся, вся будет просматриваться. It's uh a... -huh. Поэтому идея была все-таки вот этой глыбой, в общем-то, обозначить в городе как сам памятник. С другой стороны, она частично закрывает вот этот, как говорят, четвертый фасад, задний фасад скульптуры в целом. Ну и, и задача была у нас э, все-таки представить службу Михаила Фанасовича, как и о нем и сегодня говорят, и вспоминают добрым словом. Он был открытым человеком. Он был всегда среди людей, среди рабочих. Много рассказов, как он посещал строительные площадки, как он посещал школы. И вот этот момент его посещения, то есть к нему можно подойти, он доступен сегодня, сфотографироваться, побыть возле него. Вы знаете, наверное, это последний момент истины был, когда мы увидели сейчас, что подошел сын Лушпы, то скромно тоже, как отец, без фанфар. Вот в принципе остался довольным. Ну, пожелал дальше работать, поблагодарил, ну, по крайней мере, сейчас нас, творческих коллективов, но ну, я думаю, весь город, потому что, в общем-то, сделана серьезная работа. Ну, как всегда, знаете, в таких случаях есть небольшие замечания, но, слава Богу, он остался доволен этой работой, и это самая большая, наверное, будет награда для скульптора и для э, людей, которые занимались это, этим э, объектом. Работа еще не завершена, сейчас будем монтировать генплан и герб города После этого будет работа завершена, а полностью уже оконченную работу можете увидеть в субботу День города. Я думаю, что людям понравится, и они оценят это, и будет это радовать жителей города.